Вот, ребята, чем плохо жить на первой линии моря. Вот именно вот в такие минуты, когда шторм, ветер, дождь, ливень. Посмотрите, море какое. Не знаю, отсюда, наверное, вам не видно. Чуть приближу. Штормит, видите, немножко. Сильный ветер, летит песок. Влажность повышенная. А чуть-чуть от моря, где-то 150 метров. Все в порядке. Поэтому лучше, конечно, для тех, кто собирается жить в Испании, лучше выбирать жилье не на первой линии моря, а где-то в 15 минутах ходьбы от линии моря самый идеальный вариант.